ladies and gentlemen. Один, два, три. Здравствуйте всем, меня зовут Олеся Тарасова, я представляю компанию Terial. Презентация сейчас начнется, я просто расскажу пару слов о нашем предприятии, о нашей продукции, и затем Давид расскажет о проектах, о терракоте, о своих проектах, о фасадах и о многом другом, о многих других вещах. Так, чтобы очень кратко, Terial — это французский концерн, можно даже сказать международный концерн, но мы называем его французским, потому что основная деятельность сосредоточена во Франции, то есть из 24 заводов 16 они находятся во Франции. И мы являемся производителем строительных материалов из терракоты, 100% натуральная терракота. То есть мы производим керамическую черепицу, вентилируемые фасады, строительные материалы и декоративный материал. На экспорт мы делаем, как правило, только черепицу, вентиляционные фасады, потому что все остальное присутствует на рынках, на местных. Дальше, пожалуйста. Чтобы объяснить вам немножко, наш офис находится во Франции. У нас есть заводы также в США, в Испании, в Италии, в Малайзии. И мы стараемся географически закрыть весь мир, можно сказать, нашей деятельностью посредством наших филиалов, коммерческих бюро, агентов и так далее. Допустим, в Украине у нас есть замечательный партнер Такада, которого мы благодарим за приглашение, кстати, участвовать здесь, и организаторов. Дальше, пожалуйста. Значит, почему мы любим терракоту, почему мы работаем с терракотой, почему мы хотим работать больше с архитекторами с терракотой. Терракота — это очень старый материал, который используется в течение многих веков, который 100% натуральный, который не выцветает, который как сказать, оболочка терракотовая, когда вы делаете на здание, допустим, на все фасады, на кровлю и так далее, она придает здоровый воздух, здоровую атмосферу в самом здании и так далее. Дальше, пожалуйста. Чтобы вам пару слов о истории вентилируемого терракотового фасада. Все началось не так давно, особенно по сравнению и в масштабах по сравнению с другими строительными материалами. Примерно 30 лет назад архитектурное бюро Renzo Piano Workshop, была реконструкция здания на площади Игоря Стравинского в Париже, это совсем рядом с центром Жоржем Помпиду. И Renzo Piano, он сконцептуализировал идею использования небольших кусочков керамики, как бы половина кирпичика, можно сказать так. Он сделал фиксацию на такой как бы сетке, таким образом поддержка получалась абсолютно сплошной. И можно сказать, что это был прадедушка вентилируемого терракотового фасада. И практически параллельно был запущен огромный проект реконструкции целого квартала в городе Лион во французском, тендер которого также выиграл Renzo Piano. Но так как на этот проект речь шла о десятках и десятках тысяч квадратных метров терракоты, он уже больше не смог использовать небольшие кирпичики, поэтому он обратился к Terial с предложением разработать продукт в более больших размерах, который бы подходил к этому проекту. То есть Terial с радостью согласился, и теперь мы можем с гордостью говорить, что мы являемся пионерами терракотового вентилируемого фасада. И вот это наш первый проект, который более 30 тысяч квадратных метров терракоты.
в городе Лион. Все это, чтобы сказать, что на данный момент терракотовый фасад обладает огромной панелью видов, типов, от стандартной гаммы, когда фасады могут быть просто однослойные, двухслойные, их можно устанавливать вертикально, горизонтально, с открытыми, с закрытыми стыками, просто огромное количество сочетаний и так далее. Цветовая гамма очень богатая, на терракоту можно сделать глазурь. В общем, все это, чтобы объяснить, что терракота, она эволюционировала от простого материала до сегодняшнего дня, когда из терракоты можно сделать примерно все, любые формы, любые цвета, любые поверхности. Я говорю примерно, потому что, на всякий случай, потому что архитекторы иногда любят придумывать очень супер оригинальные, но очень сложные вещи, которые в принципе возможны. Но поэтому мы участвуем в подобном мероприятии, чтобы познакомиться с вами, чтобы вы были знакомы с нами, чтобы работать над проектами на стадии ее концептуализации и проектирования, чтобы задумка архитектора сочеталась с желанием клиента и с возможностями производителя. То есть, когда вот эти три элемента совпадают, получается все замечательно. И для примера несколько проектов. Например, здесь это проект в UK со специальной патинированной поверхностью. Здесь немножко отсвечу, не знаю, видно вам, нет? Это глазурь, тоже проект в UK достаточно оригинальной геометрических формах. Это тоже глазурь, вертикальные панели всего лишь в 3 цветах, установленные по специальной системе, но выглядит очень оригинально. Здесь тоже немножко отсвечивает дело в рустах. И когда русты установлены рядом с обычными стандартными панелями, игра солнца и тени делает очень хороший эффект на фасаде. Это стандартные панели в Киеве, офис Киевгаза, офис в Москве. Еще что хотела сказать, очень важно, терракота очень хорошо совмещается с любыми материалами. Допустим, очень много проектов делается с терракотой, стеклом, терракота дерево, терракота камень. Очень хорошее сочетание с любыми более натуральными материалами, но можно использовать с чем угодно. Проект в Сиднее в Австралии, тоже стандартные цвета, но сочетание со стеклом и как сказать, разные гаммы цветов и их расположение делают очень эффектный вид. Это солнцезащитные багеты. Это не считается вентилируемым фасадом, но это часть нашей терракотовой гаммы. Солнцезащитные багеты тоже становятся все более и более популярными. Даже вне солнцезащитной функции это очень эстетичный продукт, который придает любому проекту некий панаш. Проект бюро Давида, который здесь присутствует, с солнцезащитными багетами, покрытыми глазурью. Давид, наверное, поговорит побольше. Стандартные солнцезащитные багеты в проекте в Москве. Вот как хорошо все выглядит со стеклом. Терракота добавляет некую натуральность, холодный вид стекла, можно сказать. Проект в Бразилии, там солнцезащита нужна особенно. В обычном цвете просто это движущиеся некие ставни, которые в зависимости от необходимости их переворачивают там.
Это очень сложный проект, который мы сделали. Маленькие квадратики, которые вы видите, это вот одна панель. То есть небольшие панели были скреплены на 30-40 метровые большие панели, чтобы создать данный эффект некоего паруса. Дальше. Еще что важно сказать, фасадные панели можно использовать не только на фасаде, его можно использовать на кровле, на потолке, под любым углом и так далее. Пример использования на кровле. Примерно то же самое, но с очень большими швами для более вентиляции, ну и там не надо было изолировать от воды и так далее. Это просто чтобы показать, как бы в гамму наших фасадов входит не только вентилируемые фасады, а также длинный кирпич, просто для пару проектов. И что хотели бы поделиться с вами, вот тенденция, которая во всей Европе, в частности во Франции, развивается все больше и больше. Мы видим все больше и больше проектов, когда используется черепица и на кровлю, и на фасад. Это, допустим, смесь 3 моделей плоской черепицы в 2 цветах. И выглядит достаточно эффектно. То же самое черепица, используемая на фасад, но в глазури. То же самое. Черепица в нашем новом цвете, который вышел в этом году, который называется Bleu Élysée. Вот. Спасибо большое за ваше внимание. Сейчас я передам, уже есть микрофон Давиду. Он расскажет о ваших проектах, о своих проектах, и я постараюсь перевести. Спасибо, Олеся. Ну что же, слово Давиду. Hello. Alors, une petite image peut-être. Ouais. We are an office in Paris of 20 persons, and we work especially on different kind of projects, housing, collective program or public program. Значит, наш офис в Париже, в нем работает около 20 человек, и мы работаем над разными типами программ. Ok. Suivant. Cette image pour présenter un peu la manière dont on a de travailler l'architecture. Nous, on aime bien tout d'un coup que dans l'architecture, il y ait une sensation, il y ait quelque chose qui puisse choquer et en même temps qui donne une sorte de désir. Это просто картинка, чтобы объяснить немножко их видение работы. То есть архитектура должна в то же время и шокировать слегка, и придать нечто, чтобы это привлекало внимание. Après, j'ai présenté l'université de Jussieu, qui est un des projets qui nous a fait connaître et qui était la manière de transformer une université dans le cœur de Paris pour en faire un bâtiment plus contemporain qui permettait aux étudiants de prendre place dans la nouvelle université. Это проект реабилитации в Париже, то есть был старый университет, который они выиграли, благодаря которому они стали, в частности, известными. Смысл этого проекта было, чтобы дать возможность студентам жить их жизнь более комфортабельно, чем в старом здании. Next. On avait mis en place une phrase de référence dans le projet qui était mieux faire circuler les étudiants pour mieux faire circuler les idées entre les étudiants. Концепт этого проекта была идея, что необходимо установить правила передвижения студентов,
чтобы установить правила передвижения идей между студентами. C'est pour ça qu'on a des escalators qui, à l'intérieur, fabriquent une ambiance qui n'est pas forcément celle d'une université, mais qui peut faire plus penser à un lieu de transport, une gare, un aéroport. Они, в частности, по этой причине они поставили много эскалаторов внутри здания, чтобы это не было похоже просто на университет, а что-то с движением, вокзал, что-то связанное с транспортом. Et le grand vide intérieur devient une sorte de paysage urbain dans lequel à la fois on peut travailler et se déplacer. То есть, когда раньше внутри здания была большая пустота и ничего не было, сейчас там пространство занято в рабочее пространство и в urban, это было превращено в некий городской пейзаж. Station. Là, c'est une image qui reprend un peu cette logique de déplacement dans un projet qu'on est en train de réaliser, qui est une des gares du métro pour le futur réseau du Grand Paris. Donc la nouvelle ligne de métro qui tournera tout autour de Paris. Значит, эта картинка – это часть проекта, в котором участвует бюро Давида, который заключается в расширении Парижа. Проект называется «Большой Париж», то есть сейчас Париж заключен в кольцо, и они увеличивают это кольцо, и Давид с его бюро выиграли тендер на реализацию нескольких станций. Вот это проект одной из станций. Je peux changer encore. On a cette grande verticale du coup qui est la manière de descendre sur depuis la surface jusque sur les quais, qui a été traitée comme vraiment une spatialité très impressionnante. То есть они предложили идею спускаться к самим поездам сверху, и это очень восхитило город, администрацию. Ça, c'est une maison qu'on a réalisée dans l'est de la France, à Thionville, pour un client privé. C'est частный дом на востоке Франции. Dans cette maison, il avait été aussi question du déplacement, puisque c'était un terrain où il fallait monter pour avoir une vue, et toute la maison est conçue autour d'un grand escalier qui permet d'accéder rapidement à la terrasse en haut. То есть идея в этом доме тоже идея движения. Смысл в том, что они сделали все здание вокруг лестницы, которая поднимается наверх, откуда можно видеть все. То есть вся жизнь, как бы сказать, обворачивается вокруг вот этой лестницы. Suivante. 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 Ce projet, c'est un équipement qui contient une école de musique. Это проект музыкальной школы. Suivante. Là, les photos sont toutes. Et nous voulions traiter l'intérieur de l'espace comme un paysage. Они хотели проработать внутренний дизайн как пейзаж. Et donc suivante, c'est difficile à la fois de traduire et en même temps de changer les images. Nous avons réalisé en métal perforé l'ensemble de l'intérieur du bâtiment qui crée des facettes et qui rappelle en pixelisant un paysage. То есть идея использовать перфорированный материал, чтобы придать некую пикселизацию картинки.
Et ça fabrique une sorte de forêt intérieure, une sorte de grotte, quelque chose qui n'a pas à voir avec l'architecture, mais plus avec des éléments organiques. То есть что-то, что напоминает пещеры или лес. Не то, чтобы это была чистая архитектура, но что-то, что напоминает натуральные вещи. Suivante. Alors ce projet, c'est un projet qui est la première collaboration qu'on a eue avec Terreal pour mettre au point un produit de façade que l'on voulait particulier pour refléter la lumière. То есть этот проект, который они проработали первый, в частности с Terreal, с нашей компанией, идея была отражение солнца. On voulait travailler sur de la céramique, mais en même temps que cette céramique ait presque une qualité de métal. То есть, чтобы идея была работать с керамикой, с терракотой, но чтобы она была в ненатуральных цветах, но чтобы она использовала энергию солнца и была практически выглядела как металл. Et donc on a travaillé avec à la fois Terreal et avec des gens spécialisés dans l'émaillage. То есть они работали параллельно с нами, с Terreal, для разработки панелей и со специалистами глазури, чтобы сделать специальную вот эту поверхность, которая бы напоминала бы металл. Pour inventer quelque chose, un émail, une surface qui existe traditionnellement dans la céramique domestique, les vases, les assiettes, mais qui n'existe pas dans le bâtiment. Чтобы передать как бы, глазурь и керамика, мы это все видим в каждодневной жизни на тарелках и на вазах и так далее, но вот такого эффекта не было и пришлось найти сотрудничество со специалистом. À l'intérieur de l'îlot, c'est par contre un autre travail sur du bois. С внутренней стороны здания это другая работа, это дерево. On aime bien mélanger les matériaux avec un certain dosage, de manière à créer des effets particuliers, des ambiances particulières. Нам нравится смешивать материалы, но в определенных дозах, чтобы создать некие варианты и эффекты. On voit bien les effets ici, qui sont presque comme de l'huile ou comme du pétrole. C'est une manière de fabriquer une matière qu'on ne voit pas du tout dans la ville et qui est très nouvelle pour la ville. Вот на этой фотографии очень специфично видим, что она даже напоминает как нечто как масло или бензин. И это было очень новое для города Парижа, и поэтому это здание сейчас очень всем нравится. Dans le cœur du projet, il y avait un petit programme pour une crèche qui était dans un jardin. Et donc on a travaillé dans la continuité des matériaux, la terre cuite, mais avec des couleurs beaucoup plus vives pour créer une ambiance beaucoup plus végétale dans le jardin. Рядом с первым зданием и в центре этого проекта были ясли. Это очень маленькое здание, но во внутреннем дворике, то есть идея была все-таки взять также керамику, терракоту и покрыть тоже глазурью, но уже в более ярких цветах. D'autres projets sur l'île de la Réunion, dans l'océan Indien. Остров Réunion в Индийском океане. Avec des volcans suivants, des plages, requins. Le projet, c'est une médiathèque qui contient des livres. Проект библиотеки. Et donc, nous avons repris cette idée de l'empilement des feuilles qui se superposent. То есть они от книги взяли идею наслоения. Pour concevoir de manière un peu littérale la façade du bâtiment. Чтобы спроектировать фасады подобно этому концепту. Suivant.
Le projet est donc comme une grande étagère avec un plan libre. То есть это также напоминает библиотеку с книгами, в смысле... Qui contient les différents espaces de la médiathèque et les différentes informations qui sont dans les différents espaces. То есть идея подразделить библиотеку на разные пространства с разными темами. Et dans la façade, d'entre les pages, de temps en temps, on a comme un œil qui est comme quand on écarte un store avec les doigts pour voir au travers. И то есть на фасаде вот эта вещь, это как если бы мы взяли руками и открыли жалюзи. То есть идея была передать данный мотив, так же как мы в книге иногда можем открыть страницы таким образом. On n'a pas du tout répété avec Colésia, donc c'est... Alors, suivant, le plan libre avec les objets qui se répartissent à l'intérieur. Voilà. Et les grands volumes intérieurs, où là, comme dans un livre, les plafonds sont traités comme des images. Tu peux passer. То есть внутри очень большие пространства и потолки были реализованы как страницы на книгах. De manière à ce que quand on est en bas et qu'on voit au travers des pages, on voit la couleur comme les pages d'un livre. Чтобы видеть потолок как на страницах книги. То есть вид здесь снаружи, изнутри. Principe des façades. Et la nuit, le bâtiment s'inverse. И ночью, то есть здание, можно сказать, меняет цвет меняет местами, внутри становится светло, а снаружи темно. Là, on voit l'intérieur, les plafonds par les pages. Да, и снаружи видно изнутри вот эти потолки, как они сделали, чтобы это было как страницы книги. Et par contre, dans la journée, avec le soleil très, très puissant de l'île du Pacifique, on a des lumières extrêmement étonnantes sur la façade. И так как это остров в Индийском океане, свет очень насыщенный, и это отражается очень-очень сильно на фасаде. Nous, on aime beaucoup l'architecture quand elle est atmosphérique, qu'elle change toute la journée d'expression par la lumière, par le soleil, qu'elle n'est jamais la même. То есть нам нравится, когда архитектура отражает изменения в атмосфере, когда она отражает свет и все, что может происходить вокруг. Alors, ce projet, c'est le dernier qu'on vient de réaliser, et encore avec le partenariat avec Terreal. Et on a poussé encore plus loin le travail que nous avions fait sur le premier bâtiment en céramique, en inventant à la fois un émail et une forme pour multiplier les effets de lumière sur la façade. То есть это второй проект, который они реализовали с Терреалом, и в этот раз было еще сложнее. То есть они придумали форму и глазурь, чтобы также идея была отразить свет, дневной свет атмосферы. À l'origine, c'est un projet. Il y en a trois, tu peux passer rapide. C'est un projet qui est la transformation d'un bâtiment existant que nous avons étendu, augmenté pour pouvoir le faire à l'intérieur des chambres et des studios pour des gens très pauvres. То есть этот проект, идея этого проекта и его функция – это реконструкция существующего здания и его реабилитация для жилья для очень скромного населения. Le travail qu'on a fait aussi, c'est d'économiser sur certaines parties du bâtiment en ne démolissant pas le bâtiment existant, de manière à mettre plus d'argent sur l'aménagement intérieur et les façades du bâtiment pour que le bâtiment soit très noble et respecte les gens qui étaient à l'intérieur.
То есть изначально у проекта был определенный бюджет, который они предложили, был определенный бюджет, и они сэкономили деньги, сделав выбор оставить некую часть бетонную, чтобы вложить больше средств как раз во внутреннее обеспечение и в фасады. Voilà, on a créé une sorte de cour intérieure qui devient le cœur du bâtiment et un endroit très lumineux grâce à la matière et à l'émail des façades. То есть это внутреннее здание, здание как бы находится буквой П, и вот этот внутренний дворик, он считается сердцем проекта, так как солнце здесь всегда есть, либо в отражении, либо в прямое. Donc c'est des chambres très régulières et le travail sur la façade, c'est aussi une manière de ne pas percevoir le côté très répétitif du projet qui est comme un hôtel et lui donner une force dans la ville qui soit beaucoup plus importante que la simplicité de ce qu'il compose. То есть предыдущий слайд это были просто комнаты, и идея данного проекта, чтобы фасад был не какое-то просто повторение определенных вещей одно и то же, но чтобы он был живой и менялся на протяжении всего здания. Ça c'est depuis, on voit là sur ces images-là. Oh, pardon, excusez-moi. Извините. Ouais, c'est bien celle-ci. Voilà. On voit la richesse des effets de lumière qui arrivent sur la façade et qui vont changer toute la journée en fonction de l'incidence du soleil, des nuages. То есть даже на фотографии видно, насколько богато может быть отражение. То есть цвет был использован всего один, но на фотографии видно, что на разных цвет 1 и 3 формы, но видно, насколько богата вариация отражений. Et pour finir, un projet qui était un concours que nous avions fait à Paris, qui était un projet qui avait pour but de créer des logements très différents dans un seul et même bâtiment. Это проект, который сейчас идет. Идея сделать несколько зданий в одном здании. Souvent, quand on fait un bâtiment, on fait de logements, on fait des logements, soit c'est des logements sociaux, soit c'est des logements pour les gens moyens, soit c'est des logements pour les gens très riches. Nous, ce qu'on a voulu faire, c'est dans un même bâtiment, mélanger des logements pour tous. Во Франции они работают таким образом, когда все примерно горизонтально, либо это здание для очень бедных, либо это здание социальное, либо это здание для очень богатых. Их идея в данном проекте — объединить все классы в одном здании. Вниз. Voilà, diversité. Tu peux avancer là. Et donc le bâtiment, pour le réaliser, on a pris plein de modèles d'architecture qui correspondaient à des logements différents et on les a, tu peux avancer comme ça, flèche par flèche, et on les a regroupés tous ensemble pour fabriquer un seul bâtiment.
То есть они взяли как модели разные типы зданий в разных кварталах, в разных идеях, в разных формах, чтобы создать некое единое целое. Et pour les construire, on le réalise en briques qui font comme un petit pixel en 3 dimensions et qui permettent de donner une distance à la fabrication du bâtiment. Идея использовать на фасады небольшие кирпичики в 3D, чтобы создать эффект пикселизации. Ура. Это была ненормальная фото, это что-то с компьютером. Voilà, c'est fini. Вот и Merci. все. Спасибо за внимание. Round of applause. David, you showed us incredible assortment of very nice projects and ideas. Thank you for that. Loud applause again, please. Спасибо большое, Давид, за ваши проекты, за ваши идеи и за те замечательные проекты, которые вы нам подарили и показали.